Огонь по мирному населенню, мирним об'єктам со сторони ворожоних сил Російської Федерації не надо прямо сказати. Кремлівський пропагандист Михайл Хадаріонак після масованого ракетного удару по Україні, в тому числі по дитячій лікарні у столиці, цинічно заявив, що відсоток загиблих від їх ударів просто нічтожен. Вот ту украинская точка зрения, которая высказывалась еще в самом начале конфликта, типа да, у них там ракет осталось на один удар. Да, да у них да, вот, да, вот, вот это сейчас все кончится. Вы, вы помните, как это неоднократно высказывалось? Нет, не закончится, не закончится. И э, да, как бы оно там ни было, но именно такие действия будут продолжены, продолжены э, до достижения, так сказать, нужного эффекта. Опять-таки, э, с одной стороны, вроде как это и недостаточно гуманно можно даже и так сказать. А с другой стороны, вооруженная борьба просто по-другому не ведется. И те, кто нас иногда упрекают в тех или иных действиях, в частности, ударов по инфраструктуре, по энергетике. Но опять-таки, кто нас упрекает? Кто нас упрекает? Тот, кто сносил, например, в свое время немецкие города, но до уровня не то, что Плинтуса, а даже ниже те во время Второй мировой войны, вот те нас упрекают в том, что мы куда-то там целимся неправильно или какие-то действия осуществляем неправильно. Но в этом плане я могу только сказать вот только одно, что вот эти удары по критически важным объектам Украины продолжаются, но в то же время я вот хочу обратить внимание на одно важное обстоятельство. Во всех, за последние 50 лет, во всех предыдущих, локальных конфликтах вооруженных противостояний различного рода по всему миру, ведь процент гибели мирного населения был чудовищно высок, просто чудовищно Нет. высок. Да, он достигал 90-95 процентов от общего числа потерь в конфликте. Но вот нынешнее вооруженное противостояние, оно Конечно, мы с большим сожалением должны говорить о том, что бывает в ходе нанесения ударов ну, разные случаи, но тем не менее, тем не менее, целенаправленно, целенаправленно. Он просто ничтожен вот, в вооруженных противостояниях подобного рода. И, в общем-то, нас в этом плане упрекать Ну, по суті діло, не в чем а ось так після ракетної атаки в ефірі. Пропагандистка Скабєва у прямому сенсі смакувала та зловтішалася тим злочином, який скоїла їх країна. Міноборони повідомили, що масирована атака армії Росії по українській інфраструктурі – це відповідь. Відповідь на спроби Київського режиму нанести ущерб об'єктам російської енергетики целі удара достигну. Также в Минобороны отвергли обвинение Киева в том, что армия России якобы специально, целенаправленно наносит удары по гражданским объектам. Это не так. При этом истеричные заявления украинцев всегда происходят перед саммитами НАТО, заявили в Минобороны. Очередная русофобская сходка начнется как раз завтра в городе Вашингтон. Министр обороны Украины уже призвал западных спонсоров Киева дать ВСУ большую систему ПВО. Как заявил просроченный, он же Зеленский, всего в рамках атаки было выпущено более 40 ракет. Прилеты были в Днепропетровске, Кривом Роге, Краматорске, Славянске и впервые за лето в Киеве. Там зриви гремеля в районі підприємства українського ВП... І ось після чергового ракетного удару по території України пропагандисти почали поширювати наратив про те, що влучання у житові будинки та дитячу лікарню охмадит. це буцімто наслідки роботи української ППО, а не російських ударів. Сьогодні втрим в відповідь на спроби нанесення київським режимом ущерба об'єктам російської енергетики і <-творі> економіки вооруженими силами Російської Федерації нанесен груповий удар високоточним оружиєм великої дальності по об'єктам военной промышленности Украины и авиационным базам ВСУ цели удара достигнуты, назначенные объекты поражены. Заявление представителей киевского режима о якобы намеренном ракетном ударе России по гражданским объектам абсолютно не соответствует действительности. Многочисленные опубликованные фото и видеокадры из Киева однозначно подтверждают факт разрушений вследствие падения украинской ракеты ПВО, запущенной из зенитного ракетного комплекса в черте города. Особо отмечаем, что аналогичные истерики киевского режима случаются не первый год и всякий раз накануне проведения очередной сходки саммита своих покровителей из НАТО. Цель таких провокаций – обеспечить дальнейшее Фінансіровані київського режима і продовження війни до последнього українця, як повідомляє центр протидії дезінформації, навіть на цьому відео видно, як армія окупантів цілеспрямовано б'є зокрема по дитячій лікарні. А російські ж пропагандисти не приховують радощів з приводу масової атаки. Так, дехто Алекс Паркер у своєму коментарі пошкодував, що ракета впала не на основний корпус дитячої лікарні у Києві. Шкода, що збита ракета впала не на основний корпус Охмаддиту, де під виглядом дітей лікують ВСУшників, а на господарську споруду у дворі. Позавтішався. Той не відстала від нього, і пропагандистка Юлія Вітязєва. Схоже, українська ППО спеціально відпрацювала по дитячій лікарні Охмаддит у Києві. Пропаганда вже розносить фото та відео прильоту медустанови з криками «Орбан, дивись, що роблять твої друзі!» Загалом чергова провокація з далеким прицілом. Написала та я ж нагадаю, що зранку, 8 липня, Росія здійснила масовану ракетну атаку по Україні. Президент Зеленський повідомив, що росіяни запустили понад 40 ракет різних типів та атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ, пошкоджені житові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня «Охмадит» у Києві. І дуже багато загиблих людей, в тому числі і дітки. А ось тим часом пропагандисти та Зет Патріот Шуригін запропонував збивати американські літаки на чор. Морем, прикрываю часть Абхазию. Понимаешь, есть много вариантов. Я, например, считаю, мы как бы уже язык сломали о том, что может появиться у Хуситов. Но я, например, уже много раз говорил о том, что нам не нужны никакие хуситы. У нас, например, есть никем не признанное государство Абхазия. Понимаешь? Если в Абхазии появятся какие-то, э, так сказать, Політичні групи, которые будуть займатися партизанством в чорному морі, сбивать э, з помощью абхазських средств ПВО американські самоліти. То что в этом случае? які претензії к нам ну, просто вся суть боєгузливої зет пропаганди в одному відео. Це маби постояти в когось за спинами. У жителів Донбасу вже постояли. Тепер Абхазію, ще хочуть підставити під удар американських ракет, чудово розуміючи, що з нею може бути, якщо звіти справді зіб'ють якийсь. Літак. А це ось житель Білгородської області демонструє результати так званої СВО із захисту безпеки Росії. І так, товариші, в'їжджаємо в село без ім'я. Зараз я вам покажу, що твориться в нашому селі. Ось табличка на виїзді без Поехали. Поїхали далі. Одні собаки. Сейчас я вам буду показывать, что творится у нас в селе. Как нас защищают. Вот мы въезжаем. Смотрите, товарищи. Смотрите, что творится. Смотрите, вот одни собаки бегают. Пустыня, пустыня. Пустыня, выезженное село. Хатынь отдыхает. Ребята, Хатынь отдыхает. Каждый день живут по 6 домов. С нашей стороны реакции никакой. Вот так вот мы довоевались. Довоевались мы. Людей выжили. Села остались единицы. Вот. Печка одна осталась. Вот, смотрите, смотрите, как, как потыни. Вот, люди жили. Одни собаки. По улице не проедешь. Люди вы отпускали собак. чтобы с голоду не Вот они нападают сейчас на людей. А мы не... Власти в селе нет. Мародеры ездят. Милиция к нам не приезжает. Делай, что хочу. Это наша власть. Вот так вот, смотрите, что. Вот творится. Вот я еду по улице. Улицы нет. Все. Все горит синим пламенем люди как может могут тушат но это все бесполезно вот смотрите смотрите что что с нами делают вот смотрите все Демонстрирую цвета нет газ дали трансформатор разбит Света нет. Вот смотрите, что, что, сегодня. Сегодня сколько домов спалили. Палят безнаказанно. Просто тупо летят. Сегодня больше 20 дронов было. Бьют как будто у себя дома. Смотрите, что творится. Вот, смотрите. Вот еще дом горит. Свежий. Вот, осталось окна еще целые. А вот сгорел полностью. Хорошо. Вот такие вот дела, товарищи. Вот сейчас я вам покажу, как пылает следующий дом. Вот, смотрите, что творится. Вот, разрушенный стоит. Фронтон ударил. Люди еще здесь есть. Посмотрите. Смотрите, вот сидит человек. Остался без дома, без жилья. Вот, горит. Горит дом. Жили люди. Все. Вот, разбили. Тоже люди жили. Этот вот пропустили. Ну, завтра его спалит. Не, в угол он вдарили. Вот дрон лежит, который врезал. Вот такие вот дела у нас. Вот тоже крыши нет. Вот дом сгорел. Смотрите, какой же был дом. Все, остались одни стены. Вот так вот мы и живем. Защищают нас наши защитники. О, о как. Ну вот, пока, ребята. І ось все це росіяни зробили власними руками. Було б ціле і село, і люди, якби просто нормально собі жили і не окуповували та не бомбардували чужі держави. Друзі, обов'язково напишіть ваші коментарі, все, що думаєте, ось просто про цих пропагандистів, і обов'язково чекайте на наступний випуск.